Друзья, слава Иисусу Христу! Добрый ранок! Мы радимо, что Бог с нами и постоянно скажем, что Господь царюет. Мы вот сейчас находимся в Краснопаловке. Это новый молитвенный дом. И вот здесь вся команда вот в сборе. С левой стороны пастор этой церкви Есть еще пастор Михаил, он сейчас уже поехал развозить сестер, братьев, потому что с самого утра здесь уже мы проводили молитву, проводили служение, мы находимся в прекрасном зале, и с нами наши друзья, румыны с Чернацов, с Буковины, и мы очень-очень благодарны, что мы можем проводить ранковую молитву в этом зале и как я уже сказал, что пастор рядом со мной, он скажет сколько слов. И после этого мы вместе будем молиться. Слава Богу. Да, на Вики, вот, никогда не думал, что так скажу. Я устал благодарить Бога. Сейчас объясню, почему. Устал не потому, что не хочу этого делать, а потому, что чтобы благодарить, надо вкладывать туда сердце. А она это это э, затраты эмоциональные. Мне столько есть за что Бога благодарить, Аллилуйя. что вот очередной раз э, видя Божьи чудеса, мне нужно снова э, это сказать, Господи, спасибо тебе, Аллилуйя. Господи, еще раз спасибо. Спасибо, тебе, я я да. Я да. Вас И вас. Нужно молиться о том, чтобы Бог дал благодать и нам, чтобы наши сердца не устали снова и снова его благодарить. Вот очень сильно мы э, благодарны нашему Спасителю, благодарны Богу за наших братьев румын. Благодарны Богу или Петровичу Драгоценному, который задает тон в нашем братстве, и мы выходим за рамки просто формального братства. Честно говоря, для нас это что-то новое. Если в прошлые годы братство это было для нас что-то такое номинальное, пусть Бог благословит, чтобы вот такие, вот такие отношения, они у нас продолжались. И мы не были номинальным братством, а эта любовь у нас была искренняя, глубокая, да, и не на словах, а на деле. Очень благодарны. Еще одно, как Писание говорит, где такое видно, чтобы в один день Бог образовал народ израильский. И я говорю так, что это у нас. Где такое видно, чтобы в один день... Приехали братья и сделали, утеплили весь дом. Где такое видно? Это да. краснопалки. Аллилуйя. Где такое видно, чтобы в один день такие квадраты потолков сделали? Подолков в один день. день да. Аллилуйя. Это краснопалки. Это, это чудо, которое мы видим. Это Божья благодать. И поэтому очень мы признательны Богу, который заботится о нас. Братьям Драцен. Мы видим в них любовь. Они мало говорят. Они они в основном все делают. И, да, и сегодня мы готовили им э, покушать. Пока готовили, они уже вещи собрались и бегом раз. Им надо было тут э, двери поставлять, понимаешь? Да, пусть Бог отблагодарит драценные братья. или Петровичу, братство, дуже вдячный, дуже вдячный, что наши глаза Дякую. Дякую. каждый день практически мы видим чудеса. Алли. Когда входим в этот дом молитвы, практически через каждое служение Бог творит что-то новое. Великий Бог, Алли. дуже вдячный тебе. Молитвы, скажи, скажи Господи. Да, по Бог великий. Господь всемогущий. могущий. Мы очень Всегда признательны благородны. Тебе. И нет, Аллилуйя. Это, Аллилуйя. это не Аллилуйя. просто формальные слова. Аллилуйя. Мы от всего Аллилуйя. сердца благодарим Аллилуйя. Тебя. Аллилуйя. Наша церковь в поселке Краснопаловка с пастырями, Аллилуйя. с диаконами, Аллилуйя. со всеми Божьими детьми Аллилуйя. и даже жителями Аллилуйя. поселка, Аллаху. которые сюда приходят Аллилуйя. каждый раз видеть славу Твою. Великий Бог. Мы тужим, дядьки за Твою щедрость, Господь. Ты Вала так таби. сильно заботишься о нас. И это Вала. в тяжелые времена, Вала. Господь, ва. это утешает нас. Великий Бог, спасибо а. Тебе, что Вала. Ты через Вала. заботу Иисус. Твою, через наших Вала. братьев, утешаешь сердца наши, Господь, а. так, и наша вера укрепляется. А. И наше сердце к Тебе больше еще тянется, и нам хочется снова и снова благодарить Тебя. Благослови наших братьев. Да, благослови, благослови. их не семьи. А, благослови, благослови их не дома. Благослови их здоровьем, а, Господь. Благослови. Господь, пусть огонь в их и в сердцах а, веры горит а, в Тебе, Бог наш Иисусе, святой. Так, благослови так, нашу ныньку, Украину. Благослови, благослови Господь. Просим Боже, трудься, Господь, Боже мой, так. заступись за нас, Господь, Просим Бог наш мой, святой, слава. великий, потому что на тебя уповаем. Мы видим, как ты на местном уровне заботишься о нас. И знаем точно, что для тебя нет ничего невозможного. Ты в один день образовал народ израильский. И можешь в один день закончить эту... Ну, войну Божий закончи милосердный Бог ]引っ. наш святой заступи за нас, а, а мы будем непрестанно, вот постоянно бесконечно хвалить а Тебя а нашего любящего а Бога благого доброго, так. который о нас всегда заботится, Отца, Сына Святого Духа. Аминь, аминь. Я искренне вновь хотел поблагодарить наших братьев, что практически они с первых дней войны с нами. И даже вот сейчас привозили продуктовые наборы, и они помогают уже строительство новых церков. У нас очень большие планы, и я благодарю Бога, что Он с нами, я благодарю, что братья с нами. Мы шаг за шагом сможем вместе с ними, вместе с другими братьями строить множество церков в Харькове и в Харьковской области. Поэтому я бы хотел, чтобы от Кристи, вот Кристи, я тебе благодарю, каждому, если возможно, каждый, просто скажите, как вас звать, не все вас знают, вы в Черновцах и в других странах мира вас знают, но в Харьковской области не все знают, просто коротко скажите, как вас зовут, и каждый понять сколько слов о себе, о ситуации, которую вы видите, и в конце наш брат Андрей, он совершит молитву. Я, братья, еще раз хочу вас поблагодарить. Обращаюсь к пасторам, которые благословили наших братьев. Спасибо вам, что вы рядом с нами. Не буду назвать ваши имена. Обращаюсь к женам. То, что вы благословили ваших мужей. Дома Христос в распотязавшиеся в Обращаясь к детям, потому что дети благословят своих родителей. И родители, что в Молсумим Фурмос, Фетици Шибаяцек, Ацберикута Петата, Христос Дебешу. Ай, оффи, Слава Дому. Да, слава Богу. Мануясь, Меня зовут Кристи. Я настолько рад. Ce, ce, promis, мы в прошлый раз были здесь, и мы обещали. И мы смогли закончить то, что мы обещали, сделать потолки. Мы благодарны Богу, что Он сделал такие обстоятельства, чтобы мы могли быть здесь. И мы могли приехать, и мы могли закончить эту работу. Это снова э, доказательство Божьего вмешательства. Он благословил, он помог. И все необходимое, то, что мы в чем нуждались, он дал нам. Слава Богу. Меня зовут Виталий, я первый раз тут. Мои друзья запросили, чтобы мы пришли тут, чтобы помочь. Ім, щоб в цій церкві зробили потолки, щоб ми допомогли цим цій церкві. І я дякую Богу, що він допоміг нам до цього місця, і дякую моїм друзям, друзям які мене запросили, і ми були тут, могли бути благословенням для цих людей. Негай Господь благословить всіх, хто допоміг тут цій церкві. всем, кто давал хорошие на эту справу и дай Бог всех Аминь. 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 Меня зовут Валерий. Меня зовут Валерий. Uh, я уже второй раз здесь и... нахожусь. И я благодарю Господа, что Бог дал силы, чтобы я сдержал свое слово. Потому что, когда братья попросили, что мы приехали сделать эти потолки. Да, слава Богу. Меня очень вдохновляет, я радуюсь больше, чем даже потолки. Я вижу братьев, сестер, которые посещают церковь. И как братья местные, они свидетельствовали. Как люди обращаются к Богу. И как это помогло, чтобы в этой местности люди знали церковь. Это чудо. И хочу, чтобы Бог и в дальнейшем благословил в этом деле чтобы Бог именно касался сердец людей. Чтобы больше и больше людей познали Бога. И чтобы вся Харьковская область была спасена. И чтобы вся Украина была спасена. Аминь. Меня зовут Валентин. Я очень рад быть тут. Дякую Богу за цю можливість бути тут, служити в цій церкві, для того, щоб тут було ще гарніше, ще уютніше. І дуже дякую Богу, що тут є люди, не просто здання, яке гарне, яке уютно в неї, але є люди, які приходять і тут вклоняться, поклоняються Богу. І це ми дуже раді. і. Бажаємо, щоб Бог благословив цю церкву, щоб так. чим більше людей спаслося, прийшли до Бога. Амінь, і щоб амінь. в цьому селі чи містечку, не знаю mm. як, але щоб тут думаю, що тут є дуже багато людей, вони тут не будуть вміщатися, І надіємося, що ця церква відкриє я був, в кожному волі і в центрі Поможи, по одну церкву. Богословити, щоб було. Щоб люди могли прийти до Бога, Амінь. щоб дізнали Бога. Дякуємо Богу за все, що Він нам допомагає. Дякуємо тим людям, які підтримують нас і ми мали на дорогу, як сюди приїхати, бо це були Слава. витрати. І... Але Бог благословив, і ми змогли бути і могли послужити. Слава Богу! Слава Ісусу! Слава Ісусу! Мене звати Кріше.

Потому что здесь церковь Иисуса Христа и церковь Иисуса Христа распространяет Слово Его. И как вы уже слышите, открывается новая церковь, строятся новые молитвенные дома. Многие люди слышат о Боге и очень много принимают Бога своим сердцем. Поэтому я очень прошу, чтобы вы молились об этом. И очень важно, чтобы Бог подарил все необходимое. Чтобы Бог дал на финансовый уровень, чтобы были дома, чтобы было устройство. И также, чтобы поднялись новые служители, посвященные, чтобы весь Евангелие было распространено. Аминь. Меня зовут Мариан. Я впервые здесь, нахожусь в Кальпийской области. Я так рад, что я здесь. Я так рад, что Бог нам помог, что мы закончили эту работу. Да будет Бог прославлен. Мурмецкий Андрей. Звать меня Андрей. Я уже два раза здесь к фасада. Когда первый раз мы приезжали, то мы утепляли этот молитвенный дом. И тогда я уже думал, надо обязательно делать потолки. Я так благодарю Господа, что Бог не позволил, чтобы кто-то другой место нас сделал, это мы смогли делать. Я факт потому что я чувствовал, что сердце, обязательно надо потолки закончить. И мы это делаем, потому что мы любим людей с этой местности. Ому князь ты в физик? Когда человек болеет физически, Он идет в больницу. Дорогому, которые а люди, которые болеют духовно, вене То они бегут в церковь. Я часто. Я знаю, что именно в этом регионе которые Есть люди, которые они болеют духовно. Вените им потому что сюда, я подошел, Господь исцелит вас дух, душ и тело. Îi mulțumim Domnul pentru că ne-a ajutat să facem încă o dată o lucrare bună. Я настолько благодарю Бога, что Бог еще раз нам помог делать доброе дело. Благодарны нашим братьям по местных церков, что они всегда молятся нас и благословляют, когда мы выезжаем. Благодарны сестрам непосредственно нашим женам, что они нас вдохновляют на добрые дела. Am pe inimă să mă rog pentru localitatea aceasta și pentru slujitori din locul acesta. Mie n-aș sărță și ați măliță să ați mesă și să ați care nu au de țăvăt în regiune. Ori de câte ori vor intra oameni în locul acesta, ca și de răscă de lui de pridut vătu țărcă, să simțească prezența lui Dumnezeu, v-aș da și-o lui de păciusă lui Hristos Boga, și se spună că cu adevărat Dumnezeu i-a vindecat sufletul. Și să vă negăm, băi, Iisus, Găspodii, să le lașă dușă. Давайте мы вместе встанем для молитвы, чтобы Господь услышал нашу молитву. Отец любезный, мы приходим к тебе и благодарны. Мы знаем, что Ты всех примешь тех, кто придут в это здание.

чтобы они придили, они были спасены и их не дома. Если сюда придут люди с проблемами и они так нуждаются в тебе. Rog, Doamne, Пожалуйста, прикажи с что в отдельности. мы настолько благодарны, что снова и снова мы видели руку твою на этом месте. Doamne,

cei care locuiesc în locul acesta. живут в Cei care au primit ceva în numele tău, Doamne, te rog, binecuvântă tu. Cei care получили от тебя, Господь, ты благослови. Doamne, îți mulțumim din nou și din nou. мы настолько благодарны pentru că tu ne dai putere și înțelepciune. Pentru că și îți mulțumim, Doamne, te rog, întărește-ne și mai departe. Să putem face что мы могли делать добрые дела во имя Господа Иисуса Христа. Аминь. Аминь. Друзья, и поднимем, славу, и подниму наши руки и скажем славетную молитву. Благодать Господа нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца, да нами Святого Духа, хай будет с нами. Аминь.